У нас примерно. В все знают. Форсквайн. Форсквайн, да? да. да. Ну, Ну, что мы делаем? Классная вещь. Системы, вот и все сделали подпишу, классно. Чекины, сирил. все супер классно. Но на этом ли это это остановились. Ловить. Давайте мы фотографируем еду и так, с так с далее. Так все, остановились и так все сейчас видим там какие-то перемещения. Форсквайн, пульс, там, прав, классно. Мы что делаем? Мы делаем вот наша... Наша, мы скажем, земля, большая планета. мы очень глобально будем И мы создаем такую интересную систему прямого взаимодействия при которой вот эта вот наша планета, на которую надеваем очень-очень много уровней. Очень много уровней. Начиная от уровня того, что нам нужна бахильница здесь или мусорка, да, и до транснациональной любого проекта, любого уровня. То есть, вот смотрите, вот здесь у нас уровень, вот, например, малого бизнеса или очень простой уровень социальных каких-то ЖКХ. Вот он у нас здесь находится. Я прохожу, у меня, у меня есть мобильное приложение, которое позволяет мне в реальном времени сообщить свои отношения к этой проблеме. В любое время не только просто как first Square, да, вот я тут классно отдыхаю, ребята, мне хорошо живется, а мы дадим инструмент активному гражданину сказать о своей проблеме. Вот мы сюда пришли и говорим, вот здесь нету бахирницы. И забыли об этом. Я сказал и забыл, пошел. Второй человек, который находится на уровне инвестора, так называемого инвестора, потому что в этой системе в будущем денег не будет. Нету смысла денег. Здесь репутация плюс время позволяет нам передавать это друг другу репутацию и использовать, реализовать любые проекты любого уровня. То есть нет ограничений вообще. Мы не входим в клич с этой системой, пускай они там занимаются своими делами, мы ее здесь наверное, на Майдане сделаем, дадим это ребятам устройством, да, то есть мобильные приложения, веб-интерфейс, админку там каждому дадим и все, и запустим Смотрите, что происходит дальше. Я, например, инвестор, увидел там три бахирницы, мне это не интересно. И эти маяки живут, они живут там в зависимости от того, насколько мы их кастомизируем. Ну, два дня, три, кому-то будет сто дней интересно, да? Вот он живет, этот маячок. Но их же количество увеличивается. Дело в том, что я постоянно, имея такой инструмент, я хожу в мире в этой реальности. Я в нее играю. Это я создаю квест, вы понимаете? То есть игроки поймут меня. Я создаю квест. Квест, квест, квест. Но самое интересное, что для этого квеста всегда найдется игрок или человек, который захочет его выполнить. Потому что этот квест, находясь в реальности, позволяет мне проходя на работу, вдруг понять, что за время прохождения до работы я зарабатываю, могу, могу заработать больше денег, чем придя на работу и отсидев там месяц. Потому что эти квесты будут простые очень. Ну что, говорит, мне в три часа надо бабушке вынести мусор. Она, ну как бы очень ну, ну, слабенько понимаешь? И студент, проходя, у него работает режим режиме радара, устройства. Он, проходя за 500 метров, видит, опа, смс, вынести мусор. Ну почему нет? Я подпишусь на это. Я подписался, пришел, вынес мусор, получил свою копейку. Это в этой системе, пока у нас есть деньги. Теперь про врача расскажи. То, то, то же самое алгоритм. Мы, мы понимаем, и ловим деньги, да, или как бы нет. То же самое, как все. ну, например, я извиняюсь. Получается ситуация чего? Мы показываем проблему, мы находим ресурсы для его решения и даем это человеку проявить свою активность выбрать даже направление своей деятельности. Ну сегодня я хочу, например, да, действительно позаниматься вот, например, отслеживанием проблем социальных. Ну там ямы, там я там, не знаю, меня не устраивает. Ну просто настроение у меня такое, да. Что-то я увидел такое нехорошее. Ну я сделаю, отмечу. Ну а завтра мне будет, например, интересно организовать, например, вот на Майдане такой, или даже не на Майдане, например, в каком-то, ну в каком-то части города Киева какое-то мероприятие. Это не значит, что я туда пойду. Я могу сказать, ребята, она бы здесь не помешала выставка. Ну просто сказать и забыть. Туда потянутся люди, и рано или поздно он реализуется. Я получу плюс в репутацию, люди получат удовольствие и скажут, как это классно. А инвесторы возможно, а инвесторы сюда вложиться. Это не значит, а что это я такой героический. Просто это мы делаем каждый день. Мы не знаем, куда эту энергию просто день. Приложение что... это разменная монета, насколько Но я понимаю. это понимаю. это инструмент. Это инструмент объединения виртуальной, виртуальной реальности и реальности той, которая есть сейчас. Да, это не опасно, это очень просто. Все, как бы я как бы длительный я не продю как бы реплика, да. Сейчас я понялся, вот эти журналы. Юный техник. Наука и жизнь. То есть, ребята, смотрите, какой у нас уникальный шанс есть. Я просто хочу это перенести. Это будет, наверное, у нас на фейсбуке ребята, представители it компании в принципе, силиконовая долина. Смотрите, у нас ситуация в стране, которая мы можем визуализировать. Вот эту работу на Майдане, который, если мы дадим такой инструмент на Майдане сейчас, мы визуализируем эти процессы. То есть, понимаете, вот мы же все знаем... Инфографика будет включена, то же самое. То есть, это АТРЕН, между прочим. Вот инфографика, да, удивительно. Да, я понимаю. Нет, потому что она Мы уже сейчас можем заниматься это сделать. Помнишь, я что это надо реализовать. То есть мы сейчас можем вот тут анализ такой сделать, очень интересный. Ну и показать это миру. Не просто мы здесь находились, это IT-палатка, да? И не просто Юра там чайка, там и Максим, не просто так просто находились. Мы здесь вот на таких вот вещей сегодня. Вот это примерно то, что хочется донести. Задавайте любой вопрос в этой системе. Я на него вас мало отвечу. У меня очень глобальное видение Очень глобальное видео проблематики, защиты, реализации и после всех этапов, которые будут происходить в обществе, после его реализации. А есть там бумаги, концепты? Конечно, да? конечно. Это прямое взаимодействие, она у, у нас там а выложено. А, а да, в да. все есть, да. есть А почему все... бы не пропустить это через этот алгоритм Facebook заявкой, да? Вот, вот, изначально. А так и вот, да? пожалуйста. Спасибо, да, так мы и сделаем. Вопрос, собственно говоря, только в одном. Мы немножко ограничиваемся и не и можем понять, что в этом мире можно уже сделать все. То есть нет ограничений. И вот этот переход постоянно из виртуальной реальности в реальную, уже пора бы как бы, как бы сделать более, менее болезненным для нас. Я имею в виду, мы немножко уходим, а здесь мы оптимизируем и покажем все вопросы. Вот любой, вот если вы, вот еще один момент. Вот я, вот сейчас у меня проблема, мне ребенку надо сделать, у меня двое детей, мне нужно сделать ему прививку, поймите. И я, мне надо что сделать, вещи какие сделать, проявить свою гражданскую позицию, прийти к врачу, спросить, это прививка чего производства? Вот, например, она мне скажет, ну, это производство Индии, вот так она называется. Это классный врач, доктор мне так скажет. Другой доктор мне скажет, ты кто такой вообще, что ты хочешь? До свидания. А, да, гуляй, до свидания, все. Я что делаю? Прихожу в интернет, сотрячу, два, ну, день, да, нахожу какую-то прививку, какую-то виртуальную, э, где-то она виртуально находится. Смотрите, я прихожу перед, или же не прихожу, используя свою админ, перед походом к врачу я ставлю там маяк и говорю, ребята, этот врач классный, Прививку, которую я буду делать, он классный или нет? И все, и забываю о ней. И потом получаю сообщение, который человек, который там был, он мне говорит: Валерчик, эта прививка классная, ты можешь ей пользоваться. Сидметно на детских садиках. Да, там, где есть веб-камера. А, а это женщина есть. или же другой да, вопрос там, ну, представим, что садику, доктор да, плохо, да, ну как бы поступил да. с клиентом со своим, да? Тоже. Ну давайте дадим возможность человеку сказать. Виртуально, защищенно, качественно сказать. Вы знаете, вот эта Наталья Сергеевна, она как бы ну, не очень хороша. Ведь в дело, что Наталья Сергеевна может увидеть. Это, то есть Старапановое радио. Через программный а может, я не да, тем то, делом да? занимаюсь на самом деле. Может быть, мне не надо быть доктором, может, надо быть чем-то другим. да? И она вдруг видит, что вокруг столько прекрасной работы. Может быть, чем-то другим надо заниматься. Может, какой-то проект другой попробовать реализовать. Но это так это будет выглядеть. Защита, глобальная защита. Для того, чтобы получить знания друг друга, нам сейчас надо сделать очень много вещей. Как минимум пойти посидеть, попить кофейку там, и так далее. И то вероятность очень маленькая, что вы вдруг вам, вы поймете, что СТО там на, я не знаю, на Депровской набережной, но реально классно. Это надо, чтобы вы Кстати, куча поставил случаев. первый маяк. Ты первой ночью да, сегодня были лекции, есть, да? да. Вот. Вот был интерес такой, что мало волонтеров ночью. Что сделали? Начали о нейронных сетях общаться в 4 утра. Да, Я, то есть ребята все такие процессы идут. Да? Очень-очень. Например? Ну, Какие записи там Смотрите, в чем момент. Вот эта трансляция на карту на эту происходит в режиме таком, как вы обсуждаете сейчас. Это же мы не говорим, что мы социальные сети убрали, их нет. Проводим парсинг сейчас систем, то есть смотрим, какая... Да, это правильно, это, это следующие уровень. А, абсолютно да. правильно, это следующий уровень системы. Да. Что, мы, что мы делаем? Мы на самом деле заходим на эту карту глобального взаимодействия, глобус. Проверь, ты его будешь вот так руками вращать, выбирать, увеличивать и смотреть, находить все ресурсы, которые тебе нужны. Мы убираем посредника. На всех этапах любого проекта нет да. посредника. То кто... Да. то, кто зарабатывает, да, то, банды то, банды то, кто снижает эффективность и этого дела? Между, между и прочим, и биткоин, и почему и он и так и растет сейчас? Он растет из-за спекуляции. Давай я я в этом в точно не я, я знаю, когда биткоин только появился, и когда он котировался вакан, 26 долларов еще в 2010 ты году, ты можешь, ты э, ты месяца. Месяца. Ты в мае месяце, потом появился, сейчас 900 тысяч, а ему, а да, не, когда он стал предметом... В общем, ребята, я извиняюсь, я в, в, в принципе за, заканчиваю здесь, это как один из вариантов возможного будущего, что...